Уважаемые коллеги, мы поддерживаем предыдущего выступающего после связанного с необходимостью изменения в бюджет. И мы говорили о том, что изменения в бюджет должны быть в феврале месяце, и прежде всего это должно касаться вопросов, связанных с образованием и здравоохранением. При осмотрении на бюджетном комитете мы видели дефицит по здравоохранению порядка 3,5 миллиардов и по образованию порядка там, 3 миллиардов. Поэтому мы ждем от правительства предложений, от президента предложений по изменению в бюджет, для того, чтобы мы могли мы их рассмотреть и принять эти изменения. Кроме того, действительно ситуация с экономикой в стране катастрофически ухудшилась. Честно говоря, первый раз за промежуток времени последних 20 лет в отдельных районах не состоялись просто базары. Народ не пошел на базар. Это критическая ситуация. Поэтому вопросы, связанные с поддержкой села, к сожалению, мы не нашли в порядке Д на вопросы рассмотрения. Поэтому предлагаем внести повестку дня на эту неделю. 0991 это закон про молоко и молочные продукты. Это вопрос, связанный с, в том числе с установлением э, фиксированной цены на молоко, утверждаемой Кабинетом министров. 1418 это про размер минимальной оплаты за пай, увеличение с 3 до 5% в законодательном формате. 1481 это ведомая распадщина, это вопрос, связанный с наполнением бюджета в том числе. Кроме этого, вопросы касаются социальной политики, это 13.02, это про державную социальную допомогу малозабеспеченным семьям. Кроме того, вопрос связанный с острым вопросом по мобилизации. Это законопроект касается звільнення зв'язкової служби осіб, які мають на утриманні дітей інвалідів першої та другої групи. Важний вопрос, вопрос оборонпрома і и поддержки оборонної промышленности України. Безусловно, но перед этим нам бы хотелось как депутатам услышать отчет нынешнего руководителя оборонпрома, товарища Романова, о деятельности оборонпрома, если надо в закрытом режиме, если надо в открытом режиме, чтобы мы четко понимали, что те деньги, которые идут на оборонный заказ, идут по назначению. А то мы слышим, что привлекаются руководители предыдущего оборонпрома. Может, уже этих надо привлекать к ответственности, те, которые руководят сегодня. И то, что касается вопросов, связанных с. Позиции по переговорному процессу. Мы подчеркиваем необходимость принятия Верховным Советом заявления с параметрами вопросов, связанных с переговорной позицией президента по миру. Мы предлагаем поддержать позицию президента, хотя бы раз отразить в решениях Верховного Совета вопросы поддержки Минских соглашений, усилий Германии, Соединенных Штатов и Франции по мирному урегулированию процессов в Донецке с участием ОБСЕ. Эти параметры, к сожалению, парламент на сегодняшний день не сформулировал. Большей частью на сегодняшний день... Владимир Борисович. Еще раз хочу подчеркнуть. Мы должны определиться, мы параметр войны или параметр парламент мира. Если мы поддерживаем позицию президента, значит, мы должны четко сформулировать, чтобы потом у нас не было агрессивной риторики и пиара. Пиара в виде того, как у нас называется украинский боевой гопак. Верхняя часть танцует боевой гопак, а нижняя эротическую ламбаду. Четко дать позицию президенту, насчет чего можно договариваться. И сформировать опять же переговорную позицию со стороны Верховного Совета, если надо, с позиции депутатов, которые будут и с Европарламентом, и с ОБСЕ по мирным инициативам. Спасибо.